идет напряженная боевая работа. Работают Су-24 из Староконстантинова и работает 299-я бригада, которая базируется в Кульбакино. Летчики сдают на класс. Как вы видите, идет очень интенсивная работа на аэродроме. Постоянно взлет, постоянно посадки идут. Вот. И можно сказать, что в этом году мы переломили ситуацию. Переломили ситуацию с налетом. С подготовкой летчиков переломили ситуацию с восстановлением и возвратом техники в строй. Я думаю, что этот год мы по праву можем назвать годом выхода из пике и нашей авиации боевой, и наших вооруженных сил в целом. Верховный главнокомандующий президент Украины Виктор Янукович уделяет огромное внимание боеготовности наших войск. И это нам очень помогает. Поэтому мы с оптимизмом смотрим в будущее. Новые самолеты – это не самоцель. Я уже говорил, что, к примеру, в Бельгии, в Нидерландах, еще в ряде стран техника – ровесник нашей. В Соединенных Штатах до 50% техники – тоже ровесники нашей. Вопрос не в том, сколько лет техники. Вопрос в том, как эта техника обслуживается, как эта техника модернизируется. Поэтому техника у нас замечательная. Эта техника просто надо заниматься. К сожалению, к сожалению, наверное, не до конца, не, недостаточное внимание уделялось этому, этому в прошлые годы. Мы сейчас очень серьезно этим вопросом занялись, а ремонтные заводы у нас загружены под завязку, и мы надеемся, что год за годом нам удастся вернуть нашу авиацию в то состояние, которое будет давать нам право считать себя очень мощной державой в плане военно-воздушных сил. Чтобы выйти из этой ситуации, нужно одну простую вещь – это налет. Налет, налет, еще раз налет. Если прошлые годы у нас налет 15 часов был, а в этом году за 8 месяцев 32, это абсолютно рекорд за все годы независимости. Такого не было никогда. 32 часа за 8 месяцев мы налетали. Лучший, по-моему, налет был 31,5 час. Это за все годы был самый большой налет. У нас сейчас за год. А у нас за 8 месяцев 32 часа. Поэтому будет налет, будет классность. Об этом я и говорю, что мы переловим ситуацию. Мы ее уже переломаем. Шевцова ехать.